На дворі, як ви бачите, нормальна українська погода. І в будинку офіцерів зібралися люди, які люблять реп, люблять відпочити під новий рік і до нового року. Всередині знаходиться наш агент Сергійко. Він не любить, коли я так називаю, але нічого, ви йому то не кажіть. Ну він сам розкаже. Поїхали. Сдає один раз. 23 грудня, за тиждень до Нового року, в будинку офіційною відбулася потужна вечірка під назвою «Рек Тусовка-2008». Організатори «Jiggy Reckons» постарались на славу. У тусовці взяли участь «ZQ», «LSD», «Сила слова», «Театр», «Ноа Сіома», Фемлі» та «MC Beats». Вот тоже любимые мои друзья. Сейчас мы находимся в самом центре тусовка, пати реп тусовка. И хотелось бы взять интервью у организаторы в сегодняшней тусовки. Это Гурт Зикью. Вот я надеюсь народу понравилось вот наше пати сегодняшнее. Мы приложили много усилий для того, чтобы его сделать. И мы потратили много времени. И мы так же самые группы, которые выступали, потратили свои силы, деньги на дорогу и так далее. И я думаю, что всем группам понравилось и всему народу понравилось сегодняшней пати. Ну а зараз мы взяли интервью у нашего запрошенного гостя с кмельницкого МС Бес. МС, як вам сподобалось наш захід и як вам взагалі камень Сподівский. Ну, на самом деле, город этот очень замечательный. Здесь самые приятные и позитивные люди, которые дарят хорошее настроение. И с этим городом у меня просто особые воспоминания я здесь учился. И сегодняшняя вечеринка просто как бы напомнила мне что-то из прошлой жизни и подарила мне радость, счастье. И я хочу очень поблагодарить ZQ за наше сотрудничество, за нашу дружбу. Если бы вы знали, люди, как хочу я в Нью-Йорк, Нью-Йорк. Публика шлонила не взрывала спротивом двух під ритм якісної реп Нью-Йорк зараз перед нами стоит участник гурта Hip-Hop Family, Мисто Хмельницкий. Мы одни мои знакомые сказали, что вы выступали на конкурсе Червона Рута. Спасибо, конечно, что пригласили нас в свой город. Вот. И первым шагом это был выигрыш Червоной Руты в месте Хмельницкому. Вот. А потом в Киеве, это наша гордость, то, что мы прошли финал. Вот. И концерт будет в городе Черновцы на 20-летие Червоной Руты. Это будет показываться по телевидению. Это большой прорыв для города Хмельницка. И еще раз спасибо за Эту движуху, это просто показало молодежи, что хип-хоп до сих пор существует и он имеет силу, и э, что э, стереотипы о рэп музыки наконец-то меняются, ведь нас очень много и стилей еще больше. Спасибо огромное. На задачи гидиц шоу за участие команды пудицкие команды по балетанству